Виктор, приглашаем тебя на мероприятие, которое проводит Всемирная организация предпринимателей-бизнесменов. Здесь в Борт... Таревехе. да. Борт Таревеха? Да, ждем тебя на этом мероприятии. А ты как участник или ты состоишь да, в этой организации? Да, я состою в этой организации. Организация мне достаточно много дала интересных контактов, обмена опытом. Занимались люди бизнесом много лет и получали этот опыт. И они открыто этим опытом делятся, помогают. А почему здесь Торревьеха? Я так понимаю, они в больших городах проводят эти бизнес форумы. Ну, Торревьеха это очень перспективный город, и много да, люди, которые живут в этом городе, занимаются бизнесом. Ну, предложили, захотели, чтобы здесь такая организация была. Нужно было ездить в Аликанте. да, приехать это такой славянский огромный город, где живут, в принципе, все наши предприниматели. Побережье Коста-Бланки, русскоговорящий город в Испании, Украина говорящий. Вот, так что Ребята, конечно же, пойдем на это мероприятие, конечно же, посмотрим, послушаем людей, очень интересно. Находится это где? Ведь я прикреплю все в сообщении под видео. Да. Там будет вся информация, описание, кто там будет, чтобы долго не наговаривать на видео. Ждем это тебя, завтра. ждем Пятницу. тебя, пятница. Ребята, до